Я приехал в кафешку. Ребята скоро подъедут. А вид здесь действительно потрясный. Большой дождик еще идет. И вот такие поля роскошные. Смотрите, какая красота. Безумие, просто поля. Бесконечные такие. Вон там цветы желтые. Пальмы на фоне. Обожаю этот вайб джунглей. Представьте, что я смотрю вот так. И как бы ты вглядываешься вот так вот слой за слоем. Картинка, она все раскрывается. Там что-то появляется еще какие-то домики. А если бы здесь не было облачной погоды, то, скорее всего, здесь бы еще вулканы раскрывались. Очень красиво, мне здесь нравится. Можно пока помыть руки. Вот так вот у нас влог начинается сегодня. Смотрите, какая здесь красота. Я, оказывается, с этой стороны-то вообще ничего не увидел. Ой, смотрите, какая красотища там раскрывается. Вон, это я сейчас, смотрите, про что говорю. Я все это уже вижу. Блин, офигеть вообще. Способности камеры в нынешние времена, конечно, это удивляют просто. И вон Женек приехал, смотрите, я сейчас подсниму его. Поугараем с Женьком. Вон он. Сейчас я буду вас знакомить с этим персонажем. Смотрите, с индонезом, как с братаном. Один час с ним на байке всего проехал. И уже все, они братаны стали. А вы можете написать в комментариях, как вам Женек вообще, его вайбы считать. Евгений, здравствуйте. Я вообще рад тебя видеть наконец-то. 1,5 часа ехал к тебе, брат. Засыпал вообще, не спал ночью, вот так еду прям. Пару раз чуть не упал с байка назад. Прикинь, я прям такой, думаю. Он говорит, хати. Я говорю, я. Что у тебя руки красные? Я сегодня ехал в Убуд, обгорели руки, прикинь. Солнце пекло, вообще жесть, я еду, они жгутся у меня, вообще, ё-моё. Ты что, на церемонии был? У тебя там цветочек да, за ухом? Да, я смотри, как выгляжу нелепо. Специально, чтобы было весело, кринжово. О, ну ты красавчик. Я вообще. был, да, на этом, как его, сегодня же крещение. Ой, не крещение, а это... Отомщение. Нет. Знаешь, что в этот день на всей земле Вода. меняет структуру, Вода, да, да. научно доказано. Да. И здесь то же самое. Я сегодня пил, исцелился, весь здоровый теперь. Блин, это очень классно, что ты именно сегодня на Сибату Да. попал. Именно. А ты знаешь, что ровно 2 года назад именно в этот день я был на Сибату снова? Да Когда первый раз ладно? приехал на Бали. Да ладно. У меня Инстаграм напомнил, что я сегодня был 19 И мы под дождем еще стоим сегодня. Реально такой день прекрасный, вот этот благостный для воды. Да. И мы же из воды состоим, так что мы автоматически тоже меняемся. А-а-а. Дыно, вода, минк, юно, бро. Что сегодня происходит, да? Да. Как тебе место? Это очень вообще блаженство. Я сейчас ехал, думаю, боже, как красиво, ешкин-матрешкин. Надо ж О, так там и вулкан набрать. еще? О, в облаках. Да. Ты его же сразу даже не увидеть. Вот это ты Девчонка. разглядел его, а? Девчонка. Пойдем, может, к Кириллу подойдем и... Пойдем. Здравствуйте, мы с вами переписываем, да? Да. Здрасте. Здравствуйте. Она тебе тоже руку протянула. Сори. Нет, прости, пожалуйста, я отвлекся на собачку, потому что она здесь рядом. Вот и пообщались. Какая у нас Так компания. мы состыковались, да? Так, мы заселились. Смотрите, ну выглядит, как будто бы зашел к бабушке домой в старый дом. Это что, холодильник, блядь? Это что такое, нахуй? Это холодильник Мир советский. Реально, блядь? Шутка. Нет, Там есть снег? Нет, да, есть. Snow. Let it snow, let it snow. Жесть, это что? Блядь, я же хотел сначала посмотреть, ёб твою мать. В общем, мы перестали выпендриваться. Давай вторую комнату посмотрим. Этого прекрасного дома. Мы камин зажгем еще сейчас. О, здесь поприятнее. Смотри, они уже разместились. Да ну вы, давай их вещи выкинем нахер. Будем тут спать сами. Так, Вот у друзья. нас мастер-рукоделец занимается костром. Тут пахнет какашками кошачьими. Это от меня. Нет.
Ребят, давайте одну фейерверкинку разберем, туда запихаем, она поможет растопить. Вот вы реально шутите, да? Смеетесь Нет. над ним, а Женек вот это сделает, и вообще все сработает. Итак, вот у нас Евгений, рукоделец вечерние очумелые ручки, Да. придумал разобрать петарду. У меня затея такая, я сейчас вот разберу, здесь смесь пороховая, мы высыпем это все на деревяшки, и это все ускорит процесс. Моя гипотеза такая. Блин, ребят, мы вообще отрываемся просто конкретно. Да, вообще очень весело и не скучно живем, ребят. Что внутри бенгальского огня? Туториал. А что за шарики? Это пороховые шарики, они когда разлетаются, вот так тыш-тыш-тыш, взрываются вот так вот. О, давай это в костер. Давай. Я это и хочу, собственно, сделать. Погнали, погнали. Сперва вот это, а потом вот это. Давай. Илюх, а дашь мне этот кинуть туда, в костер? Нет. В древности колдуны использовали вот эту штуку, чтобы... Использовали кидание в костер. Кидание в костер. На костер его! Давай, погнали. Хуйня какая, ты чего пугаешь? Надо отдельно поджечь вот эту штуку, потому что она там хуй не знает как. Так а если она ебанет-то? Нет, это надо, короче, в угли кидать. 65% несчастных случаев. И все? В смысле? Я... О! 5, 4, 3, 2, 1, go! Нет, так ты выйди из дома. Выйди прямо. Почему из дома ты выйти? Ебать! Это там? Тихо, тихо, не, там мокро, там мокро там. Вот так он будет сейчас стрелять по одной. Вот каждая пердушка вот так может вылететь, ребят. Так оно вылетает с камина вообще-то. Реально? Вы что, только что звук был, конечно. Всем добрейшего утра. И просыпаюсь. Мы лицезреем. Вау, птичка пролетела. Лицезреем такую красоту. Пока ребята спят, я иду практиковать. Посмотрите, вот просто мы въехали в облака. Вау. Еще раз скажи, пожалуйста. Почему мы вас должны ждать? Это что такое? Вы нам ничего не должны. Чего Вы никого не придумали? ждете? Завтракать быстро. Чего вы придумали? Перед альпаками. Смотри, он похож на чувака из страха не В Лас-Вегасе. Да. Пошли кушать. Пойдемте. Красивый кадр, да? Вообще супер кадр. Какой пикчер? Женек, ну блин. We don't have the... Can I recommend it for you? Давай. Ну смотри, я правда вегетарианское только пробовал. тобой шерить еду и... Он потом отменил это. Такой, конечно. Ну давай рассказывай, что здесь топовое прям. Ну ладно, давай мы тебе закажем еще 2 позиции и пошерим все. Не-не-не-не-не. Попробуйте реально темпешку. Ой, я наелся так, что... А блинчики кто будет есть? Кто будет блинчики? Мы с тобой. Очень вкусно, братик. Это я видеозвонки провожу параллельно с таким видом классным. Вообще просто так благодарю за то, что есть возможность в таком месте это делать, да и вообще это делать. Прям в выходные наполнение такое мощное происходит, знаете, я уже прям думаю, как что делать, как зайти в работу, даже вот провел звонок, инсайтит, но стараюсь оттормаживаться, чтобы чем больше оттормаживаешься, тем больше энергии, инсайты проходят, когда ты в такой плотной загрузке, особенно с типом личности, как у меня, когда сложно остановиться, когда входишь в поток. Вот. Это мы так машину нагреваем, потому что здесь прохладно стало.
Ладно, я шучу, на самом деле Женя делает задержку по Виму Хофу. Это сначала раздышка такая. А потом делаешь ты задержку на выдохе. Вот он до сих пор не дышит, если что, ребят. На выдохе. Ну ладно, это долго может продолжаться.